Чи чуєш я ти вас, мене, і чи почув ти з чи... чую вас добре? Костя, скажи, будь ласка, це ця, ця от новина щодо артобстрілу, і що власне міна влучила в магазин, поранені люди? Що ти знаєш, які подробиці цього? Наскільки важкі поранення в людей, і чи не дай Бог ніхто не загинув? І чи, чи наскільки там зараз ситуація? Наскільки безпечна? Mm -hmm. Ну, я, во-первых, хотел бы уточнить. На самом деле это был не совсем артовстрел. В Станице сегодня действительно был артовстрел. Артиллерия работала ночью и рано утром. А вот тот инцидент, о котором ты говоришь, это обстрел из автоматического гранатомета. Мина uh -huh. из автоматического гранатомета, которая, судя по всему, была выпущена с э, противоположного берега э, реки Северский Донец, э, попала прямо в, в открытые двери магазина хозяйственных товаров по улице Советская э, в станице Луганской. Э, это та часть э, станицы Луганской, которая э, очень плохо контролируется э, украинскими военными. Там, в общем-то, достаточно часто случаются э, инциденты и перестрелки э, с боевиками. Эта мина, э, небольшая мина, э, разорвалась прямо в помещении магазина. И действительно э, четверо людей были ранены. Э, в том числе тяжело ранен э, сын хозяев э, этого частного магазина. Э, он был доставлен в э, Луганскую областную клиническую больницу. Скорая помощь забрала его с места инцидента и везла в Луганск. Очень часто раненых людей, особенно людей в тяжелом состоянии с тяжелыми ранениями, везут не на территорию контролируемую украинской властью, а именно в Луганск, потому что это ближе. Кося, а як а, а, Кося, а як це відбувається, секунди мене просто дуже наприклад здивувало, що швидка. Тобто приїжджає з Луганська з окупованої території, її пропускають через наші блокпости. Я так розумію, і вона вивозить поранених зі станиці. Так ну це просто трохи дивно виглядає. Я не можу з сумірності сказати, що це скора іменно з Луганська. Возможно, це машина і станиці, хоча не буду твердати. Во-вторых, наскільки я розумію, Вот на этих улицах, в этой части страницы уже нет украинских блокпостов. То есть эта территория, прилегающая к реке Северский Донец, к мосту, и она, как я уже сказал, частично контролируется боевиками ЛНР. Но это еще не все. Сегодня произошел еще один инцидент. Примерно через э, полтора часа после инцидента, о котором мы уже говорили, э, также из автоматического гранатомета была обстреляна э, маршрутка, которая ехала из Луганска в станицу Луганскую, э, возле э, железнодорожного переезда. Один человек, один пассажир получил ранение. Угу. Что сегодня в станице неспокойно, но Сами станичане называют этот день достаточно спокойным. И отношение вот к подобным инцидентам, увы, там уже несколько иное. Они не настолько шокируют местных жителей, которые перенесли действительно ужасный ракетный обстрел 2 сентября. Вот о нем в станицы говорят много, часто, практически где а вот подобные инциденты, где никто не погиб и есть только раненые, к сожалению, стали уже реальностью буднями Станиславянска. Костя, ми з тобою якось відвідували лікарню в станиці Луганській. Вона тоді ще працювала, але там було складно насправді з водою, і з опаленням і зі світлом. А пізніше, наскільки мені відомо, воно було повністю обстріляна. 18 артилерійських обстрілів там туди потрапило снарядів. Якщо я не помиляюся, зараз лікарня працює чи ні в станиці Луганській. Сегодня мы, к сожалению, не смогли посетить больницу. Но, насколько я понял из разговора с председателем райгосадминистрации, больница готовится к открытию. Там ведутся восстановительные работы. Насколько я понял, она еще не открылась, но ожидается, что скоро она заработает снова. Ну, опять же, могу ошибаться. Ось, а ще останнє питання: відношення жителів станиці, тому що ми знаємо також, коли були там, все ж таки ставлення в них до української армії не дуже позитивним, яко кажучи. Більше вони підтримують uh -huh. представників так званої Луганської народної республіки. Воно зараз змінилося чи ні? Чи в принципі ситуація залишається такою, як була? Uh, я би сказав, що отношения скоріше, не змінились. Дійсно, станиця Луганська. Когда я попал вместе с тобой в страницу в августе, меня тогда шокировало, насколько агрессивно люди относятся к украинской армии, к украинскому правительству в целом. Картина там действительно существенно отличалась от того, что мы слышали ранее в других освобожденных городах, где люди относились к украинской армии с надеждой, более позитивно, как минимум. Сейчас ситуация в Станице практически не изменилась. Люди, также, наверное, большинство людей относятся к украинской армии негативно, обвиняют именно ее в обстрелах. Некоторые говорят, что из-за того, что в станице стоит украинская армия, по ним стреляют боевики ЛНР, а многие утверждают, что именно украинские артиллеристы сами обстреливают э, позиции украинских военных э, с целью провокации. А, то есть э, э, я, например, в, в Дебальцево и в ряде других э, городов за последние несколько месяцев увидел э, э, другую динамику. Там люди стали э, там э, Гораздо более видны изменения. Люди стали гораздо более негативно относиться к украинской армии. Здесь же, в столице Луганской, они относились к украинской армии плохо изначально. И э, существенных изменений я не заметил. дякуем тебе, Костя. Будь убережный, будь ласка.